А я уже вижу эту красоту. Сейчас покажу. Это арка при входе. Прям реально так сказочно. Колонны все в гирляндах. Наверху гирлянды. Освещается это красивенько. И дальше идет зимняя сказка. Модная такая фишка сейчас везде. Ну, не везде, конечно, а на самых крутых елках. Это такая карусель. Очень красивая, прям как из сказки. Думаю, детям, да и взрослым, если честно, я тоже когда-то на ней катался в прошлом году в Одессе. Интересное ощущение. Можно попасть в детство и в сказку. А вот и елочка. А за елочкой находится каток. Ну и, конечно же, как без угощений, без всяких сосулек, глинтвейнов, всяких вкусняшек. Вы такое видели когда-нибудь? Я такое не видел еще ни разу. Столики для того, чтобы покушать возле вот этих всяких киосков с едой. А в центре столика можно развести огонь, то есть там поленья стоят. Ну, это вообще бомба. Во-первых, это атмосферно. Во-вторых, это реально можно погреться. Я такого не видел, но это прикольно. Это на выставковому центре в Киеве находится. Все кушают, пьют, кушают. Праздник. Новый год скоро. Не, ну вы видели когда-нибудь такое? Вот это люди умеют отдыхать, да? Это просто интересно, красота. Я тоже так хочу. Страшный зверь. Сейчас покажу. В огороде вы такого не увидите. Николь, не холодно тебе? А туда, где и были? Что-то там светится такое вдалеке. Сейчас поближе подойду, посмотрю.
Это светится ледовая арена ВДНХ. То есть выставкового центра, но она, видно, не работает. То есть там темноватенько внутри. Ну, по крайней мере, не знаю, ничего интересного там, наверное, нет сейчас. Людей тут нет. Просто она так, зарево такое было интересно. И я повелся на это и ушел из самых интересных мест. Сейчас возвращаюсь обратно. Зимняя горка. Мини-Буковель. Почему-то это место называется резиденцией Санта-Клауса. Но пока что Санта-Клауса я не наблюдаю. Ага, это, наверное, внутри. В общем, это для маленьких деток. Если есть у вас маленькие детки, там тепло, там есть елочка, и там можно загадывать желания для Санта-Клауса. Вот, в принципе, и все. Я показал, что тут есть интересненького, на мой взгляд. Ну, а вам уже решать, насколько тут вам хочется быть. Так что всех с наступающим Новым годом. Счастья, как говорится, здоровья. Спасибо за просмотр. И до встречи в следующем видео.